Niva Travel проблема в том, что при наборе скорости от 80 где-то километров появляется свист в салоне, как будто кто-то флейту играет. Проблема оказалась в том, что вот эти два болта, вот эти две конструкции справа и слева каким-то образом сконструированы так, что действительно о них воздух ударяется поступающий и образуется этот свист. Чем выше скорость, тем больше свист. Для решения просто снимите вот эту панель. И вот здесь можно промазать герметиком. Я промазал герметиком. До этого, когда тестировал на трассе, просто двухсторонним скотчем. Как-то заизолировал вот эту вот зону. Помогло. То есть свист пропал. И сейчас вот герметиком намазал. Уже езжу. Свиста никакого нет. Сейчас буду обратно устанавливать вот эту вот панель. Панель я снимал сверху вниз. То есть начинал отсюда. И она на клипсах. Вот на этих вот клипсах. Здесь клипсы. Вот это сама панель. Вот. Она просто вот так крепится. Вот в эти вот. И все. Так, сейчас попробую сначала установить обратно вот эту центральную. И потом буду устанавливать боковые. Так, панель я установил. Просто приложил все на свои места. Там остался при демонтаже скотч или какая-то пена двухсторонняя, липкая. Вот она встала все на свои места. И по бокам сейчас я просто прикручу теми болтиками, которые были в начале, саморезами. Так, где они у меня тут? Вот. Вот они у меня. Так, значит, поставил центральную панель и обратно боковую. К тому, как ее снять. Нужно взять что-нибудь, чем можно подцепить. Вот у меня такой ножичек. Вот тут вот так вот подцепляем. И вот раз. И она отошла. Идем. Так, одной рукой не очень удобно. Так, попробую правой. Вот два. Ну и третья также снимается. Вернуть, чтобы просто на свои места. И вот так. Все. Аналогично на эту же сторону. Вот и все. Свист должен пропасть. Так, вот как результат работы. Ничего не слышно. Вот, кстати, красивый закат. Камера не передает. В общем, да. 90 километров. Шума никакого. Вот этого свистящего. В сравнении с тем, что было до этого. Небо и земля. Так что способ действенный. Пробуйте. Надеюсь, вам поможет, как и мне. Вот 100 километров. Все в порядке. Но только остались те звуки, которые Ниву уже никак, наверное, их не исправить в Ниве. Вот, все.